Так, процесс на месте не стоит, какое-то время отсутствовал по причине травмы. Ну ничего, теперь процесс возобновлен, немножко подрос. С передней части арка собрана была, задвижка первая для работы камина установлена. Перекрытие первое тоже все готово. Задвижка будет открываться и работать в режиме камина. Если она будет закрытая, будет работать полностью вся печь по большому кругу. Сейчас дальше уже пойдет третий уровень. Примерно вот до этого уровня пойдет перед потолком, перекроется уже все и будет монтироваться труба.